Если вам пришла повестка и вы едете в армию, рискуете попасть вот в такие условия. 12 марта поселили в эту ху Это пятая эра мобильная. Это видео секретным материалом передали бойцы с из полигона из-под Житомира. Парни здесь спят. Замечательно. Тут кушают и живут. Виталик, помаши маме ручкой. Мобилизованные жалуются, питаются консервами, взятыми с собой из дому и спят, где попало. Такой пол у нас замечательный. Мы тут и живем. Потом ставим наши и спальни у ко кого нету. Ну, такие спят люди. Заебались армия. Относительное перемирие на востоке и даже отвод тяжелого вооружения не означает окончание мобилизации. Конвейер по переработке гражданских военных работает на полную мощь. Военкоматы сотнями отправляют мужчин в армию. А теми, кто пытается откосить, всерьез занимается прокуратура. Вот такие бумажки миллионными тиражами сейчас расходятся по всей Украине. Ростовається коефіцієнт 3, тобто до військових комісаріатів запрошується приблизно в три рази більше військових зобов'язаних, ніж є на то потреба. Все це пов'язано з тим, що наше завдання обрати до українського війська найкраще. На в реальності полно проблем. уверяють на местах. Як приходили повістки мертвим людям, які вже померли, так і приходять. Як приходили повістки тим людям, які відбувають покарання, так і приходять в Україні. немало Німало які вміють і хочуть воювати, але їх по поки ігнорують. пока Залучити. Зараз братство афганців 120 тисяч. От якраз представників спецслужб і відповідно які воювали в різних точках світу, виконували миротворчі функції біля 200 тисяч сукупності. З них з їх контингентами вирахували, що може 60 п'ятдесят тисяч можна призвати. І вони готові. Отставной генерал жалується, проживши афган спецназовце готовий хоть завтра з оружием идти родину захищати. Но в обороны все еще думають. Мы буквально запропонували структуру батальона 1200 человек из афганцев, керевник полковник, который уже прошел вимпол, антитерористическая операция в Афганистане, соответственно, все боевые подрозы, которые готовы выполнять тебе задание. До этого часа формуются. Без комментариев. Профессиональные солдаты, воевавшие, имеющие специальность, ждут повестки и повестки не получают. А бойцы, которые ни разу в жизни автомат в руках не держали, за ними военкомат гоняется за шкирку тянет. От таких Притянутых за уши воинов на фронте толку мало. не видел, как э, командир такой части по танку стучал и кричал: Иди в бой, он вылез и говорит: я не пойду. В бой. Меня вообще сюда за уши забрали, притянули, не пойду я ни в какой бой. Вот, и что ты ему сделаешь? А ничего. Вот его даже к уголовной ответственности не привлечешь. Военное положение это не объявлено. Почему необходимая мобилизация в украинских реалиях проводится похабно и вызывает множество вопросов? Во Львове объявили настоящую охоту на зайцев. На трассе вместе с гаишниками стоят сотрудники военкоматов и от руки выписывают водителям приглашение. Вам не прибут или уточнят в данных. Шоферам идея не очень нравится. Я право Право Но как бы они ни возмущались, закон подобного не запрещает. А военкоматы оправдываются. Мол, Львовская область одна из лидеров по количеству саботажников. Более двух тысяч повесток отправили, и никто не пришел. Результатами мобилизации возмутился даже советник президента, известный волонтер Юрий Бирюков. По его информации, Запад не сильно рвется защищать Восток. За последние 30 суток государственную границу в Черновицкой области пересекло 17% от общего числа военнообязанных области. Из неофициальных источников известно, что хостелы и мотели в приграничной области соседней Румынии полностью заполнены уклоняющимися от призыва. Но после того, как блогеры доказали советчику президента, что жители Запада не хуже других добровольцами идут на войну, свой гневный пост Бирюков удалил. Украинцы и, вправду, уже меньше по собственному желанию идут в военкоматы, но причина не в людях. Патріотизм убиває государство, уверяють на містах. Вони напевно сподівалися, що хвиля патріотизму буде продовжуватись і надалі. На жаль, вона не є безкінечною. Звичайно, люди не будуть йти і втрачати своє життя і здоров'я. Вони хочуть знати, за що і що вони за це отримують, в тому числі. Рава Руська десятитисячний городок на україно-польській границі. Отсюда к гарячому Донбасу більше тисячі кілометрів. Местные в основном живут за счет Евросоюза по соседству. Спекулируют на ценах, возят в Польшу сигареты и алкоголь, а также ездят на сезонные заработки. Мэр городка признается, здесь мобилизация проходит туго. Нас один військовий обліковець просто померла від розриву серця, вона не витримала цього шквалу критики, закривання. Ми всі один одного знаємо, в маленьких містах і селах один одного люди знають. І, звичайно, це надзвичайно важко, коли треба йти до свого сусіда, брата, своєму ж сину, приносити повістку. І, звичайно, це неможливо витримати. І вже за два місяці три військових обліковці були звільнені. Крім того, призив в армію дуже плохо організований. Вони приносять повістки, а на них немає навіть гербової печатки, яка виписується на коліні, коли акти не є підписані військовим комісаром, ну я перепрошую, хто на це на себе візьме? А відтак і звичайно мобілізація на грані зриву. В этом году захищати родину призовуть більше 100 тисяч чоловік. В першу очередь армія нуждається в розвідчиках, танкістах, артилерістах і спеціалістах ПВО. Но якщо у вас мінімум... трое несовершеннолетних детей, вы присматриваете за недееспособными родственниками, имеете проблемы со здоровьем или же забронированы за предприятием, вам дадут отсрочку. А когда брать в руки оружие не позволяет вера, предложат альтернативную службу. Например, быть санитаром в госпитале. Народные депутаты хоть и делают популистские заявления. Я потом и моя заява давно лежит в искомате. Они по-прежнему неприкосновенны. Правда, в Раде зарегистрирован законопроект, согласно которому слуг народа могут мобилизировать. Но это всего лишь игра на публику. Я приду в армию, честное слово. Для простых смертных уклонение от мобилизации грозит тюрьмой. Недавно депутати ужесточили ответственность. Якщо вже двічі прийшла повістка, людина не з'являється, не дає про себе нічого знати, відтак це вважається формально, юридично, що це ухиляння від мобілізації. Це вже кримінальне правопорушення. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. То, що повестки повинні видаватися только під розпісь, на самом деле міф. Закон разрешает бросать их даже в почтовый ящик. А взяли вы повестку или нет, это уже ваши проблемы. И прокурора они не волнуют. Людина згідно нинішнім законодавства зобов'язана належним чином вести своє домеш, домашнє господарство, тобто вислідковувати, яку кореспонденцію вона получає. Проблеми людей е, лягають на плечі самих людей. Не треба боятися військових комісаріатів, не треба боятися повісток, тому що повістка це не є вирок, це запрошення для того, щоб встановити рівень придатності кожного громадянина України. Один із воєнкоматів Києва в коридорах. полно мужчин. Едва ли не каждый день со столицы на учебные полигоны отправляют новобранцев. Процедура выглядит примерно так. Получил повестку, пришел в военкомат и сразу же на медосмотр. Ему вручается мобилизационное распоряжение, вручается персональная повестка, назначается час, э, дата прибытия и перлик врачей, которые ему нужно с собой иметь. Времени на сбор будет не так уж много. Слід разумеется, что это не плановый призов в мирный час на строкову військову службу. Это мобилизация, не меньше доби, все равно людині надається возможность э, для решения своих э, семейных каких потреб и таке інше. В дорогу бывалые бойцы советуют взять с собой несколько консервов. Пока будете скитаться по этапам, с питанием может быть трудно. Далее мобилизированный отправляется в учебку. Минимум теории, максимум практики задания против 26 дип приготовлены э, висковой службовцей сможет якисно якис на замененный то склад и только тогда уже будет распределение по военным частям фронтовики сетуют на государство особо не надеяться максимум выдадут форму и перцы о бронежилете каски аптечки и других не менее важных вещах лучше позаботиться самому или попросить помощи у волонтеров но все же добровольцы в стране еще не перевелись. Приблизно три с половиной тысячи таких добровольцев, которые ныне проходят ответственные військово медицинской комиссии. Это не мала цифра, а кроме того, процесс четвертых или мобилизации отрывая. Когда военным будут платить обещанные деньги? Тысячу гривен в день. Как Путин пытается сорвать мобилизацию в Украине? Украина, если будет боеспособная, то никакие российские войска ее не возьмут. И кто такой Руслан Кацаба? Продолжение после рекламы. Сумно ведомый и сумно признаванный, скандальный, как ты кажешь, журналист Руслан Кацаба. Ивано-Франковске, в этом якобы логове бандеровцев, появился свой Павлик Морозов. Прошу даже не присылать повестку. Местному журналисту Руслану Кацабе померещилась гражданская война. Ведь в тюрьме, Ніж я буду йти зараз на громадянську війну після цього скандального заявлення. він прославився і став частим гостем на російському ТВ. Здравствуйте, ваше інтерв'ю. А потом жалувався, що від от нього атмосрікаються друзі. А мать і жена в слізах. Якщо запросить, я буду їхати. Я буду розмовляти, домовлятися, хоч чортом, хоч хоч з дітьком, хоч з ким, щоб тільки щоб закінчилася ця триклята війна, на яку чомусь не звертають увагу політики чи й пробую цього зробити якийсь економічний зиск. За публичные призывы бойкотировать мобилизацию за Кацабу взялась СБУ. Слава Украине! Журналиста арестовали на 60 дней. По сути, исполнив его просьбу. Имени простейшая криминальное покарание, а ведь сидит в тюрьме. Зато теперь Кацаба – герой-великомученик на всех кремлевских каналах. Задача Кремля – максимально помешать массовой мобилизации в Украине. Путин приглашает украинских уклонистов, к себе. Если раньше нашим согражданам разрешалось быть в России не дольше 90 дней без выезда, то теперь этот срок увеличился вдвое до полугода. Путин очень сильно боится мобилизации в Украине. И он сейчас заявил о том, что у нас очень как бы, высокий бюджет на армию. И Украина, если будет боеспособная, то никакие российские войска ее не возьмут. Но хуже московского царя, собственные паркетные генералы сначала заявили, что все военнообязанные без разрешения военкомата не могут выехать за границу. Мы должны представлять по выезду за границу справочку. Дальше было больше. Появилось сообщение, что якобы даже для поездки за пределы собственного района надо просить разрешение у военкомата. В генеральном штабе, к сожалению, 70% людей... Это люди, которые просто имеют неполное служебное соответствие занимаемой должности. Они делали карьеру в условиях украинской бюрократии. И есть среди них компетентные люди, но, к сожалению, нет компетентной системы. Поэтому отсюда вот этот хаос в голове, постоянное опровержение заявления, они просто не знают, что сказать. Пресс-центру генштаба потом пришлось объяснять, Генералов в больших погонах не так поняли. Никаких разрешений не надо, это противозаконно. Станом на сьогоднішній день кожен громадянин України зобов'язаний має право вільно пересуватися як територію України, так і за її межі различного роду справки нужні будуть только в случі введення воєнного положення. Якщо буде введено військовий стан, буде достатньо лише одного указу президента, але вже як головнокомандуючого, і це буде прямим законом. Получатинбуді тисячу гривень в день. Почти год спустя підвиборне обіцяння Петра Порошенка – сбылось. Пока, правда, лишь на бумаге. Согласно постановлению Кабмина, наших военных ждут хорошие премиальные. За каждый день боя участник АТО получает доплату тысячу гривен. За уничтоженный танк почти 50 тысяч премии. Систему залпового огня – это град, смерч или ураган – 60 тысяч гривен. А если уже повезет сбить самолет – целых 100 тысяч гривен. Минобороны уверяют, на премию уже потратили сверх миллиона гривен. Это всегда будет непонимание, кто участник боевых действий, кто подбил танк, кто подбил орудие, кто захватил. Ну, ничего не понятно абсолютно. Зарплату мобилизованным тоже подняли. Минимально заработная плата складает 5300 гривен. Эксперты в один голос твердят, одними мобилизованными эту войну не выиграть. Стране нужна профессиональная армия с настоящими профессионалами, командирами, а не паркетными генералами. И солдаты, и офицеры у нас, они должны получать высокую, достойную, профессионального отношения к делу заработную плату. Чтобы человек видел, что он на этой работе может, э, может профессионально расти. А чтобы подлежащие мобилизации не убегали от повесток, они должны для начала доверять тем, кто их поведет под пули. Они четко должны понимать, чем эта война закончится, как руководство видит точку окончания войны. Это там флаг победы над Ростовом, или над Донецком, Я или над Луганском, проблема, или над Москвой, или над Владивостоком. Никто никому ничего не говорит.